Если там будет Украина, я обязательно вернусь. У меня там есть дом отца, который строился для меня. Есть квартира, которую мы заработали и купили сами. Я надеюсь, что это будет Украина, я туда вернусь. Но если это будет не Украина, я туда не вернусь. Я из места Покровска. Объяснить ситуацию не могу, очень страшно. Просто очень страшно. Друг, других слов я найти не могу. Я не спала три ночи. Просто совсем, от слова совсем. Не работает ни одна аптека, ни один банк. А продуктовый магазин два на город два работают. Ну квартира чуть-чуть, два окна только вылетело. Не в доме, а именно в квартире. Ну, их зашили, все, ну, так нет. Остальное не пострадало. Я позвонила на горячую линию, обратилась за помощью, чтобы меня эвакуировали. Меня записали, сказали, куда мне подъехать, на какое время я подъехала, и меня забрали. Вас автобусом привезли в Павлоград? Тут да, були. да. на автобусе привезли в Павлоград. Нас накормили, Дали предмети гігієни а, з собою. Ну, кушать, попить, понятно это все. Мені навіть медицинську помощь оказали. Це все бесплатно. Угу. Вот. А потім привезли сюди, да, на житело все. Ви погано себе почували? Да, мне было очень плохо. А... У мене большой стрес. Наскільки складним для вас було рішення евакуюватися? Легким, син приказав. А сын где? В Киеве. Вы до него едете? Да. Ну, идет перекрестный обстрел. Летают дроны, как бджолы ты не можешь не уснуть, не выйти на улицу, чтобы кушать, приготовить ну, на земле, в ямке, на кирпичах. Поэтому надо было выезжать, потому что вот сейчас подружка позвонила, по береговой у нее дом, а она неделю назад с дочерью выехала, его нету. А неделю назад он еще был из самого селита в Донецкой Разрушена полиция, больницы, дома, квартиры, центральные улицы, эти частные сектора, все разрушено. Ты вот идешь, вот как от нас, по бульвару, идешь, бульвар с шахтерской славы, идешь, идешь до самого рынка центрального, а там все вот так в разрушении. Мы с папой вдвоем. Дети давно выехали, а я ж не брошу папку, когда он не видит. У него первая группа инвалидов с типа плюс сердце. Ну в квартире все осталось. Вот это что могли вещи взять, которые, ну, потому что ж скоро холода, надо же обуваться, а сами понимаете. По деньгам не сильно ж. людей очень мало. Очень мало, которые думают, что Русня придет и все. И будет победа, наверное. Я так не думаю. Я, мы сами россияне, ну, ну, 4 годика, мне сейчас пися. 4 годика родители привезли сюда шахты, же открывались, все, то и все, и работа была. А Жили в деревне. И приехали сюда и жили, и жили, и родители привыкли, и я ну, люблю Украину. Она мне дала и образование, и работу, и деток. Так что все у меня было. И жалко выезжать, и деваться некуда. Мы же не знали, то есть и не знаем, какая власть будет. Сейчас Селидова никакой власти. Полиции нет, горсовета нету, больницы не работают, аптеки не работают, света нет, газа нет, воды нету, послушал телевизор, радио, шок. Придут. Вони так не прийдуть. Все спочатку розбомблять, а потім прийдуть. І ми в підвалі помирали люди. Бросили все, і їдемо. їдемо до дітей в Одесу. Ну, вони вони приїхали раніше. Не, не люди назад, да? <світ> ми тепер ну, снімають там, я таїнам дому і нам, дон, за... ми їдемо далі. Скажіть, будь ласка, звідки ви їдете? Яка, там... Яка там ситуація? Ну, ну, стріляють. Ну, на, на у нас це ціле поки ще. Ну, а прильоти... Багато прильотів. Шіпіриот. Ось казати вчора чи вчора. Три чи чотири дома недалеко від нас 800 метрів. Чотири дома нафіг. нафік. Ну, Вроді люди ці, цілі живі ну, газу Були нема, води нема. Такого не. Машини побили, ну таке. Хат, хат. Чотири хати немає, як і не було. Воно вже давненько у нас, не було далеченько. У 22-му, а... як війна, почалась, город виїхав увесь, а потім всі повертались, тому що. Ну, ну, а тепер знову всі. А тепер уже все. Тоді виїхали з Хм. вся страна виїжджала, а зараз вже просто винуждено. Сінушку мав я ще сидять вдома, ну вони як? Вони познімали квартири і сидять поки до останнього. поки ще не що про... буде? як уже. Фронт ближе к да, сейчас около 8-10 километров вот там, от Покровска. А если уже ночная артиллерия по домам стрелять, то диваны тоже будут выезжать. Но мы не ждали. Автобус нас привез прямо в Павлоград с Школьный автобус. — Ну, эвакуация. Да. Тут нормально все, хорошо у нас. Мы записались, все записались. Все. Тут четко все сработало, государство нормально. Я дітей вивіз туди в Одесу, а тепер приїхав за ними. Ну, як то так. Хорошого нічого. Шістьдесят прожили. А тепер Надіємося, що повернемося, Все буде добре.